Здравствуйте, меня зовут Соловьева Мирослава, мне 7 лет. Я учусь в 1 классе. Я хожу в театральную студию «Эмоции». Я играла в спектаклях «Кошкин дом», «Козу». Борода твоя долга, но не выросли рога. У меня длиннее вдвое. Живо справлюсь я с тобою. Ты уж лучше не шути. Да. И я еще играла в спектакль про краденое солнце медведицу. По болоту медведица рыщет, медвежат под корягами ищет. Куда вы? Куда вы пропали? Или в канаву упали? Или шальные собаки вас растерзали во мраке? Теперь я расскажу басню Сергея Владимировича Михалкова. Ромашка и роза. Прошу меня простить за обращение к розе. Ромашка скромная сказала пышной розе. Но вижу я, вокруг вашего стебля живет и множится растительная тля. Мне кажется, что мне для вас угроза. Что вам судить о нас, пылила роза? Ромашкам полевым в дела садовых роз не следует совать свой нос. И довольная собой, и всех презрев при этом, красавица погибла тем же летом. Не потому, что рано отцвела, а потому, что дружеским советом цветка незнатного она пренебрегла. Теперь я расскажу историю про себя. Когда мне было 5 лет, меня мама позвала учить карту метрополитена. А я разозлилась и сказала маме: я не метрополитена, я Мирослава. Я еще занимаюсь шахматами и люблю петь, танцевать и придумываю песни.